Сегодня у меня особенный заказ. Сделаю своей семье сиропчик от кашля. Для этого я собрала свежие ланцетовидный подорожник, тюмьян, шалфей и самые красивые солнышки-одуванчики. Вот мои замечательные травки, растения. Значит, кроме одуванчика я все помыла, чуть-чуть просушила. Одуванчик не мыла, потому что мне очень важно, чтобы именно пыльца осталась на нем. И сейчас будем в ступке, добавляя сахар, перемалывать это все вместе. Подорожник я взяла с корнем. Корень очень важен тоже. Идея такая, значит, перемалываю с сахаром. Если будет мало сока, немножко добавлю водички, но концентрация будет вот как сиропчик такой вот. Вот такая смесь у меня получилась. Сейчас оставлю немножко настаиваться, потом буду добавлять по ложечке на стакан воды тепленькой. Будем пить как чай. После того, как она настоится пару дней в тепле, там образуется еще дополнительно выйдет сок и будет такой вот сиропчик. Это будет еще вот самый настоящий сиропчик от кашля. На здоровье всем!